Всем доброго дня! Нахожусь на кровле, где мы сейчас ведем работы, и, естественно, параллельно мы делаем дымоход под будущий камин, который будет находиться внутри дома. Хочется остановиться чуть поподробнее. Дело в том, что эта работа нетипичная. Каркас выполнен полностью из нержавеющей стали, сделан он по нашим чертежам на заказ, привезен на объект. Анкерится он к самому телу бетонного перекрытия, сквозь которое проходит дымоходная труба. Диаметр отверстия для дымоходной трубы 50 сантиметров. Дальше это все зашивается огнеупорными материалами, сверху ламелями, и также наверху ставится дымник. Стройтесь с нами и следите за новостями.